Появилась такая проблема. Принтер Bambu Lab X1 Carbon. При перемещении стола появляется противный скрипящий звук. Смотрим. Я перевернул принтер. Показываю. Проблема здесь вот в чем. Здесь стоит такой ролик, натяжитель вот этого ремешка. И при движении вверх-вниз ремешок начинает прижиматься или к верхней, или к нижней кромке. Так, двигаем вниз сейчас. Двигай несколько. Двигай, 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 двигай. Двигай еще. Так, вот у нас ремешок сдвинулся вниз. Так, давай еще подвигай. Еще, давай. Вот он прижался к нижней кромке. Теперь давай вверх. Ну и вот появился скрип. Стоп. Так. Смотрим. Вот ролик. И на нем уже, вот сверху, допустим, наслоилась резина. Что можно сделать? Надо попробовать как-то у этого ролика верхнюю и нижнюю кромку смазать. Посмотреть. Скрип должен исчезнуть. Что я буду делать? Взял кусок мыла, его намочил, чтобы он немного размягчился. И вот так взял ватной палочкой. И попробую сейчас смазать, ничего не снимая. Поскрипывание незначительно уменьшилось. Сейчас еще подмажу немного. Конечно, мыло это не решение проблемы. Но это уже точное понимание, что это в этом месте. У меня есть силикон, но я почитал, как-то, мне кажется, он будет разъедать резину. Надо какую-то специальную смазку применить. Ну вот практически скрип исчез. Проблемы в этом месте. Что еще в дальнейшем хочу сделать? Снять вот эту пластиковый держатель ролика и от ролика оттереть резину, которая там прилипла.
Вон она там в глубине. Ролик, скорее всего, алюминиевый. Я пробовал подносить магнит. Не магнитится. Вот. То есть нужно очистить и что-то придумать по смазке более долговечное, чем мыло.